Канал «Мой есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Татьяна Веретинская. Ленивый муравей. Жила на свете одна женщина. Она рано потеряла мужа и поэтому сама растила сына. Чтобы прокормить, одеть, обуть единственного ребенка, она трудилась с раннего утра до позднего вечера. Бедная мать забыла, что на небе есть звезды, что бывают удивительные восходы и закаты солнца. Уже не помнила, что где-то плещется белокружевной волной бирюзовое теплое море. И высятся синие-синие горы в белоснежных шарфах из нежных облаков. Сын ее, Костик, учился в 3 классе. Но, как говорится, спустя рукава. Да и дома бездельничал. Палец о палец не ударит. Поест и даже тарелку после себя никогда не помоет. А о том, чтобы маме помочь, и речи не было. Никогда не поможет. Несчастная женщина очень уставала. Ведь ей приходилось, отработав смену, бежать в магазин, готовить, стирать и убирать в доме. Сын же даже веника никогда в руки не брал. И вот как-то пожаловалась мать соседке на свою тяжелую жизнь. Посочувствовала ей старая женщина. «Да, тяжело тебе без мужа. Совсем мальчишка от рук отбился». Тут надо сказать, что эта старушка была доброй волшебницей. Она лечила людей от всевозможных болезней, мирила поссорившихся близких и помогала родителям и детям понимать друг друга. И вот стала она думать, как же помочь соседке. Пришел раз Костик из школы, сел на лавочку перед домом, сидит, семечки щелкает, да ворон считает. А мимо с базара идет старушка-волшебница и несет тяжелые сумки. Смотрит на нее Костик, глазом не моргнет. И ни один мускул у него не дернулся. «Ты не мог бы помочь мне, мальчик?» — спросила старушка у Костика. «И не подумаю, мне лень». Остановилась возле него бабулька, поставила тяжелые сумки на тротуар и присела на лавочку рядом. «Как же ты жить-то думаешь? Ведь все люди работают. Кто-то хлеб растит, кто-то машины делает, другие учат детей в школе, одежду шьют. А я ничего не буду делать. Я буду руководить и командовать». Но чтобы руководить и командовать, надо много учиться. А ты, говорят, и учиться не хочешь. Вот посмотри вокруг. Даже в животном мире все трудятся. Кони служат человеку, коровы, овцы, собаки. Да посмотри себе под ноги. Видишь, муравьи выстроились друг за другом, и каждый что-то несет. Вот это трудяги. «Тьфу на них!» – плюнул Костик. «Мелкота! Зачем они вообще нужны? А зачем ты живешь, никудышка? Что полезного ты сделал в свои 10 лет?» Так разозлилась волшебница на эти слова мальчика, что, достав из кармана свою волшебную палочку, она всегда носила ее с собой на всякий случай. Тут же стала превращать лодыря в обычного муравья. Костик как раз в это время смотрел на свои новенькие кроссовки, которые мама купила с последней получки. И тут он начал быстро уменьшаться
что произошло? Он оказался внутри своего башмака. Было такое ощущение, что он один очутился в пустом вагоне. Костя стал очень-очень маленьким. Что с ним произошло? Большого труда стоило ему выбраться наружу. Поначалу он путался в 6 ногах, но потом освоился в новом теле и перестал наступать себе на лапы. Выбравшись на поверхность кроссовки, он как с горки съехал с кожаного язычка. Только приземлился, как увидел больших монстров и очень испугался. Черные, с тонкой талией и громадной задней частью, покрытые редкой щетиной, с огромными усами-щупальцами, большими темными овальными глазами. Они поднимали с земли огромные куски чего-то и строем уносили куда-то. «Да это же муравьи!» — узнал мальчик этих чудищ. Костик вначале не понял, что они носят, но потом догадался, что это крошки печенья и семян подсолнечника, рассыпанные под их лавочкой. «А ну-ка, не отлынивай от работы!» — крикнул Костику муравей, который, наверное, был у них за главного. Передними лапами муравей энергично провел вдоль одного усика, затем вдоль другого, и ощупал ими лицо и тело Костика. «Вы мне?» – удивленно спросил мальчик, отстраняясь от такого бесцеремонного общения. Он уже почти перестал их бояться. «Тебе! Бери кусок побольше и становись в строй!» Тут мальчик посмотрел на себя и все понял. Он превращен в муравья. Он один из них. «Что, я вам нанялся, что ли?» По привычке огрызнулся бездельник. Но тут его окружили несколько непонятно откуда взявшихся муравьев с огромными челюстями и, клацая зубами, стали грозиться искусать его, если он не будет трудиться, как все. Пришлось Костику подчиниться. Взвалил он на плечи огромную половину ядра семечки и встал в строй. Долго шли муравьи по тропинкам среди непроходимых травяных джунглей, пока не оказались у глубокой пещеры. Стали спускаться, петляли по лабиринтам и, наконец, вошли в большое помещение. Наверное, склад, как догадался мальчик-муравей. Здесь они сложили тяжелую ношу и отправились обратно. До темна носил Костик с муравьями съестные припасы. Несколько раз пытался он сбежать от муравьев, но стоило ему сделать шаг в сторону, как страшные челюсти с острыми зубами тут как тут. Никто не должен отдыхать, когда все работают. Такой уж закон у этих неутомимых тружеников. И лишь когда муравьи уснули, темной ночью удалось Костику сбежать. Ведь ему необходимо снова стать человеком. И надо искать, кто бы ему в этом помог. Он ведь знал, что если в сказке кого-то заколдовали, то потом могут и расколдовать. «Но кто же меня расколдует?» – думал он. Вот это задачка. Долго бежал Костик по лабиринту муравейника. Наконец, бледным пятнышком обозначился выход наружу. И вот он на свободе.
С неба льет свой призрачный свет громадный диск луны. Вокруг светло, как днем. И вдруг среди ночной тишины до его слуха донесся звук мелодичной песенки. Чей-то тоненький, будто птичий голосок звенел и переливался. Косте стало интересно, кто это поет тут ночью. Стал он карабкаться вверх, по стволу какого-то кустарника. Если бы он учил природоведение, то знал бы, что это куст шиповника. Туда, откуда слышался этот дивный звук. Все ближе и ближе, уже совсем рядом звучит тоненький звонкий голосок. И вот он приподнял зеленый листок и, вскарабкавшись по чаше розового цветка, заглянул внутрь. И увидел там маленькую девочку с крылышками, как у стрекозы. Костик сразу же сообразил, что это эльф. Девочка-эльф. Он раньше был уверен, что они существуют только в сказках. А оказывается, эльфы и на самом деле живут в цветках. Девочка сидела к нему спиной, и он тихонько спустился к ней в чашу цветка. Покашлял, чтобы она не испугалась. Но она и не думала бояться. «Ой, муравей, чего тебе не спится?» «Как тебе сказать? Не знаю даже, с чего и начать. Понимаешь, я не совсем-то и муравей». «А кто же?» – удивилась девочка-эльф. «Я человек». «Ха-ха-ха!» – засмеялась она. И будто 10 звонких колокольчиков зазвонили все разом. «Где человек? Кто? Ты? Не смейся! Я все тебе сейчас расскажу. Меня заколдовали». «Ха-ха-ха!» – снова залилась бубенцами девочка. «И еще скажи, что злая колдунья. Читали, знаем». «Нет, не злая колдунья, а добрая волшебница». «Да, это меняет дело», — вдруг став серьезной, сказала девочка-эльф. «И за что же тебя заколдовали?» «Просто так добрые волшебники не заколдовывают», — заметила она. «Думаю, что меня заколдовали за лень. Я никому никогда не помогал, даже своей маме», — признался Костя, потупившись. «Так я собирался у тебя спросить, ты не знаешь, как мне снять это заклятие?» И он с надеждой заглянул в глаза девочки-эльфу. «А ты уже исправился? Избавился от своей лени?» «Ну, конечно. Я целый день таскал с муравьями провиант». А в это время с неба сорвалась звездочка-блестка и упала рядом с кустом шиповника в густую траву. «Да что же это такое?» – всплеснула руками девочка-эльф. «Опять звездочка упала. Ты не мог бы помочь мне разыскать ее, пока она не поблекла?» «Я бы с удовольствием. Только я сегодня так устал. Ты уж сама. А я пока тут полежу, отдохну», — проговорил Костик-муравей и развалился на розовом лепестке, как на атласном покрывале. Еще и ногу на ногу закинул. «Ну ладно, оставайся здесь. Я сама». «Да-да, ты иди, а я посплю пока», — сказал, зевая оболтус, и закрыл глаза. Девочка-эльф вспорхнула, зашуршав крылышками, и скрылась. Когда она улетела, Костя-муравей открыл глаза. Большая круглая луна заглядывала прямо внутрь цветка.
Костику стало как-то не по себе. А когда она заговорила, у него мурашки по телу побежали. Ах ты, лентяй неисправимый! А еще хочешь вернуться в человеческий облик? Да ты и муравьем быть недостоин, лежебока! Продолжала браниться Луна. Тебе представилась волшебная возможность исправиться, а ты упустил эту возможность. Теперь век оставаться тебе муравьем. Нет, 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 простите, пожалуйста, простите, я мигом. И он проворно сбежал вниз по стволу шиповника на землю. А там, в густой колючей крапиве, девочка-эльф искала упавшую звездочку-блестку. Она уже обожгла ручки крапивой и чуть не плакала. «Подожди, подожди, не плачь! Я помогу тебе отыскать блесточку!» Костик-муравей отважно бросился в колкие заросли и сразу нашел ее. Она уже слабо мерцала, собираясь вот-вот потухнуть. Костя бережно поднял звездочку и передал девочке. «Спасибо тебе, ты мне так помог!» Она осторожно взяла ее и полетела прямо в царство матушки ночи. Ведь блестку-звездочку надо было накрепко пришить к небесам, чтобы она впредь не отрывалась. А муравей Костик забрался обратно в цветок шиповника и, довольный собой, заснул. Ему понравилось делать добрые дела. Оказывается, это так приятно, когда тебя благодарят за помощь, когда ты можешь быть кому-то полезным. И тут он почувствовал какое-то прикосновение к плечу. Костя открыл глаза и увидел старушку. Она сидела рядом с ним на лавочке. «Так ты не мог бы мне помочь? Уж больно тяжелые сумки. Тут недалеко, в соседнем переулке». Костик подскочил от радости. Он снова человек, и ему так захотелось помочь пожилой женщине, что он тут же закивал и выпалил: «Конечно, конечно, я вам помогу!» Мальчик взял ее сумки и донес до самой калитки. Потом пошел домой, перемыл посуду, подмел пол в доме, скотав в большую трубу палас, потащил во двор выбивать. В это время как раз мама возвратилась домой с работы. «Что ты собрался делать?» – удивилась она. «Как что? Ковер выбивать! Кто же тебе поможет, кроме меня?» «Спасибо, сыночек. Ты стал совсем большой. Знаешь, ты мне с этим паласом напоминаешь муравья, который тащит груз, чуть ли не равный своему весу». А Костик тогда подумал: как это она догадалась? Неужели еще что-то осталось во мне от муравья? И он этим вечером долго рассматривал себя в зеркале. Все ли в нем человеческое? Перед сном мама зашла к нему в спальню, пожелала спокойной ночи и, поцеловав, сказала: «Спи, мой помощник, спи, дорогой мой человек». Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.